Мы компания «Останок», которая была основана в 2021 году в Краснодарском крае, городе Армавир, с целью создания современного и надежного металлообрабатывающего оборудования. С самого начала компания ставила перед собой амбициозную задачу – обеспечить российские предприятия высокотехнологичными решениями, чтобы повысить качество и эффективность производственных процессов. Опираясь на инновационные технологии и опыт квалифицированных специалистов, компания «Станок» быстро завоевала доверие своих клиентов благодаря надежности и долговечности своей продукции. Что за оборудование мы производим? Мы специализируемся на разработке и производстве станков для формовки и редуцирования труб различного диаметра и ценимся за высокое качество, оперативное исполнение, надежность, долговечность и высокую производительность. Подробнее о товаре, условиях покупки и доставки вы можете узнать, подписавшись на этот профиль. Не забудьте подключить уведомления, чтобы не пропустить актуальную информацию о нашем производстве.